Пока я катал Маришку на плечах, Дейлин по-быстрому договорилась на экскурсию с лодочником, пришвартовавшимся к берегу. Всего за 1000 шиллингов мужик согласился катать нас целый час. В одиночку. Просто тащат. Дайте нам по веслу с Делин, и мы вас отвезем куда угодно. Значит, ради нас вы с Делин готовы на все? Да. Активные, веселые, помогают нам во всем. Осталось только их научить плавать, и цены им не будет.